Здравствуйте, мальчики и девочки, я приветствую вас на нашем канале. Давайте продолжим говорить про центр Завидово. Про центр этого прекрасного и отличного места, где можно очень хорошо отдохнуть. В прошлой серии мы с вами разговаривали про пятерочку, про электромагазин и про мебель. Ну, давайте продолжим путешествовать по этой улице и посмотрим, что же у нас здесь есть на этой улице. А на этой улице есть очень-очень много всего интересного. Кроме вот этих вот, к сожалению, облачных облаков, все остальное здесь вообще очень классно, очень прикольно и очень интересно. Так, и здесь вот смотрите, даже вывеска есть, электротовары, ну вообще просто круто. Давайте продолжим наше путешествие по этой улице и посмотрим, что же у нас здесь есть еще. А здесь у нас есть еще пешеходный переход, и это классно. Почему я сделал акцент на этом пешеходном переходе? Вы спросите меня, а я вам отвечу. Все очень просто. Скажем так, по этому пешеходному переходу можно пройти, вот, и пройти через железнодорожные пути. Да, можно пройти через железнодорожные пути. И вон, смотрите, видите, вот здесь вот такая вот дырочка. Вот, эта дырочка, скажем так, проход во вторую половину сельского поселения Новозавидовский. Вот, да, вот то, что мы здесь ходим, гуляем, это не все на самом деле. Это та малая часть, которую мы с вами смотрим. На самом деле, за вот этим забором, этот забор построили специально, чтобы люди не лазили где попало по железнодорожным путям. За этим забором находится вторая половина Новозавидовска. Так что вот так вот. Но мы к этой второй половине Новозавидовска, естественно, вернемся. Так что вот так вот. Ну, давайте продолжим смотреть эту часть Новозавидовска. Так, вот. Значит, смотрите. Вот здесь вот у нас вот такое старенькое здание. Здесь Росгосстрах. По всей видимости, это какая-то страховая фирма. Но я там не был, честно вам скажу, не приходилось. Вот, но если вам интересна тема страховки или еще какие-то моменты, почему бы и нет? Зайдите, посмотрите. И здесь, смотрите, здесь прикольные флаги висят. Вы знаете, я раньше не обращал внимания на эти флаги. Обратил внимание только сейчас. Офигеть можно. Так, ну ладно, давайте пойдем дальше по этой улице. Так, что тут у нас? Вот, тут у нас опять же хозяйственный магазин. Но этот хозяйственный магазин, он такой, знаете, половина его на открытом воздухе находится, вторая половина в здании. Вот. Вот вы знаете, честно говоря, вот так смотришь на это здание, короче, маленькая, но на самом деле, когда заходишь туда вовнутрь, ты просто от этого всего офигеваешь. Там очень много разнообразных товаров, очень большой ассортимент. Вот, товары разнообразные. Вот. Там и химия есть, и посуда есть, и какая-то электротовары есть. Там и носочки продаются, там даже продаются деревянные изделия местных мастеров. Но какие деревянные изделия? Тумбочки, табуретки и так далее. Так что вот так вот. Из электротоваров там есть, вот в этом магазине, есть отдельный отдел. Да, вот именно отдельный отдел. Там такие строгие продавцы. Вот. И там они продают электротовары. Плюс ко всему этому, они там продают отвертки, пассатижи, какой-то другой ручной инструмент, пилы, ножовки, ну и все в таком духе. Вот. Здесь, значит, на открытом воздухе у нас продается такая техника, такая, знаете, посерьезнее. То есть лопаты, шланги, какие-то мангалы, там стулья, велосипеды и так далее. Да, здесь такая продается техника, ну, не техника, ну как сказать, оборудование, приспособления, которые улучшают нашу жизнь. Вот. Довольно-таки такая серьезная и мощная. Вы знаете, здесь, вот, по крайней мере, вот на этой фотографии
на этой 3D фотографии не видно всего, но летом здесь знаете, что продают? Здесь даже продают навесы, целые комплексы навесов всяких разных. Очень много продаются всяких там стульев, столов. Вообще очень большой ассортимент именно вот такой тематики дачной. То есть, если у вас есть какая-то дача там или еще что-то, то вот здесь вот в этом месте, в этом магазине это все продается. Так что имейте в виду. Хорошо, ну давайте продолжим наше путешествие в направлении вот этом. Так, что у нас дальше? Так, смотрим. Вот это у нас какой-то ларечек. Честно говоря, вы знаете, я первый раз его вижу, этот ларечек, вот именно на фотографии. Сколько раз мы не ездили, сколько раз мы не ходили, я не видел вот этой, скажем так, торговой точки. Видно, время от времени люди приходят и, точнее не люди, а от какого-то магазина выставляют эту торговую точку. Так, давайте посмотрим, что здесь у нас еще. Так, ну это магазин, вот этот хозяйственный, это у нас, значит, остановка. Да, это остановка. Ну вот, на этой остановке останавливаются у нас автобусы, которые идут в направлении Макшино. Если у вас сложилась такая ситуация, что вы не можете вызвать такси или еще что-то, вы, значит, становитесь столбняком на этой остановке и стоите до упора. До упора в ближайший час придет единица, автобус единица, и вас заберет. Так что вот так вот. Вот, что у нас здесь еще интересного? Ну, у нас здесь есть интересная вот эта тема. Вы спросите меня, что это такое? Ну, не знаю. Как вам сказать, но это классная наша любимая пожарная охрана, которая нас спасает, если чё. Вот, да, это пожарная охрана, ну или, скажем так, МЧС. Министерство чрезвычайных ситуаций. Ну, короче, проще говоря, это пожарка, вот и все. Не будем придумывать вот этот язык ломать. Вот, да. Здесь, короче, вот видите, два бокса, и здесь в этих боксах две пожарные машины стоят. Ну, я думаю, для такого поселения этого вполне достаточно. Но смотрите, если присмотреться, вон, видите, короче, фара даже одна видна. Так что вот так вот. А это, по всей видимости, доблестные пожарники. Ну, по крайней мере, мне хочется в это верить. Так что вот так вот. И вы знаете, вот здесь, значит, вот эта остановка, да, а с другой стороны, как бы вот на вот этом месте тоже остановка. То есть эта остановка у нас, значит, туда, а вот эта вот остановка у нас в эту сторону. Вот. И когда вы едете, допустим, там с Макшино или еще откуда-то, вот, то если вам надо выйти в этом месте, вы говорите: остановите на пожарке, вот, на пожарной охране. И водитель, естественно, остановит вас, зная, что да как. Так, ну ладно, давайте пройдемте дальше, посмотрим, что здесь у нас. Но вы знаете, вот эта улица, она довольно-таки уникальная. Знаете, чем уникальная? Здесь такие есть дома интересные, что это ужас какой-то. Но еще больше всего уникальности придает этому месту, этой дороге, это вообще колдобины ужасные на этой дороге. Мне хочется сказать товарищу, который отвечает за это: боже мой, сделайте, пожалуйста, эту дорогу. Она просто ужасная, эта дорога. Вот. Сколько ездим по этой дороге, это вообще пипец, колдобина на колдобине. Проезжаешь эту дорогу, вот именно вот эту дорогу проезжаешь, и дальше дорога лучше. То есть проезжаешь вот это село Новозавидовское, и там съезжаешь на такую трассу, которая вот такое, ну знаете, типа центральной трассы, да, вот, и там она хорошая дорога, но вот этот участок дороги, это просто нечто. Вот, ездишь на такси или еще на чем-нибудь, на автобусе, и постоянно трясет тебя до безобразия. Так что вот так вот имейте в виду, вот, если будете ехать по этой дороге, она страшная. Вот, давайте пройдемте дальше и посмотрим, что здесь у нас. Ну, в основном дома довольно-таки старые здесь, но есть хорошие дома, то есть, допустим, свеженькие, но свеженькие, плюс-минус 20 лет, скажем так. Ну, согласитесь, это лучше, чем плюс-минус 50 лет. Вот, но вы знаете, я вот когда первый раз увидел вот это здание, сейчас я вам покажу, вот это вот здание, я сначала подумал,
думал, что это какой-то замок. Вот. Но на самом деле, вы не поверите, это полицейский участок. Ну, серьезно говорю. Вот, давайте я сейчас приближу. Вот, и покажу вам, смотрите. Вот, полиция, видите? Так что, вот так вот. Подписывайтесь на наш канал, ставьте пальцы вверх, оставляйте свои комментарии. А мы увидимся с вами в следующих сериях.